Добра не сделала, в руки опускаем. Да если в мире доброта. Жестока жизнь, ее видения грубые, а мертвых Бог забыл. Иди, певец, и не споткнись от трупы, а тех, кого ты так любил. Пою в потрепанной одежде, пою голодный для людей. Вставайте, тонкий луч надежды оставьте для своих детей. Слетелись коршуны на сладкий запах тлена. Прощайте все и помните Бюрена. Вы, благородный господин, все-таки встретились. Рад, очень рад вас видеть. Ты все время только убегаешь от кого-то. Почему не защищался? Разве не ясно? Они же трусы, эти серые твари. Певцам уже негде спрятаться в нашем городе. А зачем? Нужно уважать себя. Наверняка. Да стой. Пройдут годы. Может быть, и королей-то не останется на планете, а твои песни будут петь.